Александр Кердан, Екатеринбург. Прижавшись друг к другу, как зерна граната, глядим беспечально на пламя заката, который гранатовым цветом напоен и дышит, и пышет полуденным зноем, суля, что и ночь не подарит прохладу, но нам, молодым, и прохлады не надо, лишь только б, касаясь горячую кожей, срастаться судьбою такой непохожей. Как зерна граната, и мы безупречны, и в каждом таится и космос, и вечность, и ощущение вселенского зноя, в котором сгораем мы вместе с тобой. Сердце чувствует дождь, задыхается, бьется, как манометр, взявший шкалу до конца, только капелька, чуть, и прибор разорвется. Бесконечно не служат сердца. Я по случаю здесь за природой смотритель, с той лишь разницей, если рванет, то конец. Задыхается сердце. Любимый, пустите. Только так продлевается жизнь у сердец. Там хоть дождь, хоть жара, ничего мне не страшно. Здесь любая погода, почти что инфаркт. Дует ветер с востока, горячий и влажный. Сердце чувствует дождь. Будет дождь, это факт. Будет дождь. Будет теплый, как слезы при встрече, без которых, наверное, было бы честней умереть, обнимая, как милую, ветер, тот, который приносит мне вести о ней. Пока мы спали, вишня расцвела. Проснулись и округу не узнали. От кончиков ветвей до ствола деревья белорозовыми стали. И над землей колышется туман, как утро юный, словно страсти древней, и запеленуты в него дома нас приютившей маленькой деревни. И кажется, что мы уже не мы, не гости, не влюбленные, соседи, и навсегда здесь жить убеждены, и никуда отсюда не уедем, куда бы нас дорога ни звала, какие бы нас ни манили дали, а это просто вишня зацвела, пока мы спали. Восточные мотивы. По восточным традициям тысячу прав я, как ветер с востока, в подарок принес, чтобы выпить до капли отраву отрав, смесь смертельную из поцелуев и звезд. А когда отойдет ожидание стыда и печаль, как чалма обовьет нам чело, что, скажи мне, что с нами случится тогда, чтобы сердце вот так не соднило, не жгло? Мне, как дервишу Мекка, улыбка твоя обещает прощение в этом аду. Как тобой упрощенный исчезну вдруг я, как тобой непрощенный навек пропаду. Колыхается марево в жаркой груди, кровь стучится в висках, от брожения устав. Ты прощать меня и не прощать погоди. Дай допить мне до капли отраву, отраву. Здравствуй, красивая женщина. Здравствуй, как будто прощай. Все, что тобою обещано, ты позабыть обещай. Встречи под стать расставанием сам позабыть я хочу. Видно, не все испытания нашей любви по плечу. Пропастью кажется трещина, ядом представился чай. Все, что мной было обещано, ты позабыть обещай, чтобы в грядущем, нечаянном, нашем ином бытии не обернулись отчаянием клятвы мои и твои. Чтобы порой предрассветною там, друг от друга вдали, припоминалось заветное, то, что сберечь не смогли. Что такое любовь? Не отыщешь ответа. Миллионы пытались ответить на этот надоевший вопрос, превращались в песок монолитные скалы, но калипсо любовника не отпускала до осыпанных пеплом волос. А жена все ждала. Хоть сама посидела, хоть друзья и враги поделили пределы до последней безрогой козы, да и ту закололи однажды, чтоб кровью, может, жертва зовется той самой любовью перед храмом наполнить тазы. Муж вернулся, воздал он им всем по заслугам, женихов разогнал и утешил подругу, что осталось как символ верна. Ах, любовь, разве это одно лишь терпение? И оливы всю зиму в преддверии цветения ждут, когда же наступит весна. Нет, любовь — это что-то совсем неземное. Отчего же, земная, живешь ты со мною, на моей засыпая груди билось трое, качались могучие стены, в каждой женщине тень от прекрасной Елены.
Пенелопу попробуй, найди. Дождем посеребренная трава и жгучей стать готовая крапива. Ты как ночь юна, как ночь красива, как ночь права, во всем и не права. А молодость правее правоты, она сама себе и честь, и совесть. Нарву крапивы и дождем умоюсь, и в ночь шагну неверную, как ты, забыв о том, что в мире есть добро, след за собой туманный оставляя, я побреду, куда и сам не знаю, на башмаки сбирая серебро, и будет мне легко не понимать того, что неизбежно ждет в итоге. Пить немоту, не разбирать дороги, букет крапивы к сердцу прижимать. Милая родина, малая родина, дедов бревенчатый дом, сразу, конечно же, в рифму смородина, та, что растет под окном. Рядом малина, колючий крыжовник, а за забором репей. Будь ты хоть праведник, хоть уголовник, будь в этом мире ничей, здесь обретешь все, что было утрачено, пусть никого не найдя. Холмик над мамой крестом обозначен, серая сетка дождя. Добрая мама, кровиночка алая, сделалась пядью земли, родина милая, родина малая, можно в горсти унести. В нашем дворе, где хрущобы стоят с трех сторон, в самом начале, когда только двор появился, было полно пацанов, для того был резон. Если батяня вернулся с войны, ты родился. Было нас много, и жизнь беззаботно цвела. Время начала 60-х, и вот теперь вроде всех нас судьба в этот двор заурядный свела. И переросток шальной среди нас хороводил на кочегарке, на куче родного угля, что добывали отцы в недалеком разрезе. Он через слово, вставляя ершистая бля, нас обучал малолеток, как будто в ликбезе, не предавать, за базар отвечать, не темнить, мой кабачок раскурить от дрянной сигареты, ну и, конечно, не дрейфить и дрожбу ценить. И под гитару нам пел воровские куплеты. Был он кудряв и красив, как трефовый валет. Или мне это тогда от восторга казалось? Нынче наш двор опустел, и ровесников нет. Правду сказать, так совсем никого не осталось. Ванька за глупую драку на зону улетел и, породнившись с блатной романтикой, сгинул. Сашка в Афгане в подорванном танке сгорел. Юрка в Чечне был расстрелян по подлому в спину. Вовка, Валерка и Игорь спились на троих. Не переплыли бодяги зеленую реку. Я во дворе в сотый раз окликаю своих и днем с огнем своего там ищу человека, кто не предаст и ответит сполна за базар, рвущий страну и торгующий честью с экрана. Трудно дышать. На глаза набегает слеза, честная, словно слеза хулигана, будто хлебнул я апрельскую вновь синеву, что позадорнее ядреного хлебного кваса. Память, расплата моя, что сегодня живу я за ребят, кто не дожил до этого часа. Аккордеон. Играл аккордеон. И мама пела, и жизнь, как птица, высоко летела. Казалось, не окончится полет, пока играет мама и поет. Давно аккордеон в углу пылится, а жизнь летит стремительно, как птица. Да вот надежды ей не достает, и песен больше мама не поет. Она еще жива, но вижу тесен я этот мир без музыки и песен. Я спел бы маме из последних сил, да на ухо медведь мне наступил. Я в руки мог бы взять аккордеон, давно так случилось не силен, а жизнь летит. Сегодня мне приснилось, как будто мама в птицу превратилась. Мгновение посидела у окна, моею песней сделалась она. На окошке у мамы горшочки, а в горшочках цветочки. Цветочки. И цветут те цветочки весь год, даже если за окнами стужа, и мы в стужу ни капли не хуже. Мама их непременно польет. Вот и жизнь. Чтобы она расцветала, надо, если подумать, так мало, не предать, не солгать, не убить, жить, пытаться по-человечье в этой жизни такой быстротечной. И цветочки,
полить, не забыть. Ладно, валенки, вот это уже кервиновская классика. Валенки к ногам примерзли, в зябком инее редно. Столько дней скрипят полозья, все одно, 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 холодно. Столько дней дорогой горькой, ссыльных вдаль конвой везет. Смерклась хутор на пригорке, здесь ночуй кулачий сброд. А кулачий сброд России, голытьба на голытьбе, в домике места по силе, угол потеплее себе. В толчье на метр к печурке не пробиться слабеньким, вместе с кожей с ног дочурки мать сдирает валенки. Плачет, доченьку жалея, ох, зима морозная, столько лет уже болеет дочка ее взрослая, столько лет хранит на теле шрамы, шрамы, шрамики. Что же вы так плохо грели мою маму, валенки? Что же вы судьбе переча, не смогли ее сберечь? Ставит мама каждый вечер валенки мои на печь. Офицерский роман от рождения с Россией. У возлюбленной этой особая стать. Раньше в санях таких под венец увозили и могли без остатка всю душу отдать. А теперь, что кивать на вчерашние дали? Неужели не можем влюбляться навек? Нас с Россией роман, как эпоха, скандален. Но глаза, но слеза, но березы, но снег. Мы летим во весь дух, мы готовы разбиться. Смысл того, что вокруг, понимая едва. Но роман наш не может никак прекратиться, если армия есть и Россия жива. Пусть пророчат ветра, как слепые витии, что могу позабыть дорогое лицо. Офицерский роман до конца и с Россией, даже если и не со счастливым концом. Словно в книге листаю страницы, проживая отпущенный срок. То ли правда, а может мне снится, что стою на скрещении дорог. Хоть налево иди, хоть направо, выбор может быть только один. Лучше скорая смерть, но со славой, чем в бесславии дожить до седин. Что тут звание, что эполеты, если сердцем ты принял обет? Нет корысти в служении свету. Где корысть, там служения нет. Когда закончатся мечты, и надо дальше жить, со мной останешься лишь ты, чаек некрепкий пить. По нашей улице гулять от дома до скамьи и терпеливо принимать брюзжания мои. И не сердиться, видит Бог, что сделал я не так, и я к тебе не буду строг, дыша с тобою в такт. Впадая в детство, день за днем, мы проживем 100 лет, и, может, вовсе не умрем. У детства смерти нет, а есть такая красота, стрекозы и цветы, а есть такая высота, где вечный я и ты. Победитель. Я убит под Оржевом. Александр Трифонович Твардовский. Я убит сегодня под Славянском, защищая город наш родной. Я лежу с Георгиевским бантом, небеса сквозные надо мной. Где-то громыхают БТРы, грохают разрывы вдалеке, и звучат команды офицеров на чужом шипящем языке. Топает наемная пехота, воровские косясь по сторонам, а подмога задержалась что-то. Не пришел никто на помощь нам. Будто бы в каком-то сне нелепом вся эпоха развернулась вспять. Чтобы жили вы под русским небом, должен был я здесь сегодня встать и свой смертный час принять солдатам. Ведь не зря же на былой войне дед мой на Рейхстаге в 45-м вывел имя, что досталось мне. Мы шагаем, как по минам, мы не знаем, как нам быть. Научи нас, Украина, нашу родину любить, чтоб любые перегрузки душу нам не потрясли, чтоб язык родимый русский мы навеки сберегли, проживая Бога ради, так как Бог прожить нам дал, чтоб чужой заморский дядя не пришел к нам править бал, как к тебе пришел он ныне, и склонилась ты пред ним. Золотая Украина, наших предков горький дым, научи нас, научи нас хоть ценой своих потерь, что склоняться не по чину перед ворогом теперь, не по чину без причины все былое позабыть. Научи нас, Украина, память общую любить, чтоб любовью этой вящей и тебе помочь самой, нашей братской, настоящей, непрекаянной, родной. Ждала с войны, а он вернулся
совсем не тем, кого ждала, стонал во сне, потом проснулся и попросил, чтобы налила, пил в одиночку, взгляд тяжелый, уставив темное окно, потом повел сынишку в школу, мол, ведь проснулся все равно, вернулся к вечеру, голодный, пил в одиночку, лег, уснул, пиджак, в карман рукав свободный, она повесила на стул, потом достала из комода те письма, что с войны писал, и горько плакала на кухне, что дождалась, да не того. Мы с вами познакомились в трамвае. Случайно вы руки мои коснулись, и взгляды встретились, как вспышки молний. А после вспомнил я под своды храма, вы приходили каждый день воскресный, и с вами вместе старая дуэня, что от свиданий вас оберегала. Я разыскал ваш дом, и вот однажды пел серенады, стоя под балконом. Вы мне рукой махнули на прощание и подарили свой платок расшитый. Потом соперник, ссора, поединок. Был ранен я, он убит на месте, и ваш отец нам дал благословение. И мы венчались в том же самом храме, рекой лилось вино у нас на свадьбе, и гости расходиться не хотели, но мы уединились для объятий, от них, наверное, родились дети. Я службу королевскую оставил и посвятил себя литературе. Мы с вами были счастливы полвека до дня, пока не сделал вас вдовою, а горько вы рыдали над могилой. Я помню ваших слез, соленый привкус на восковом челе и на губах. О, сколько же столетий пролетело, пока мы вновь сошлись в одном трамвае, чтобы расстаться через остановку, теперь уж без надежды навсегда.